Всем привет, у нас ничего нового, день сурка продолжается. Это Альберт Поляков. Он только что переехал в наш город и будет учиться в вашем классе. Ролл! Ты либо с нами, либо против нас, усек? Я против насилия. Странный ты. Убивал и оставлял своих жертв в лесополосе. Я, когда маленьким был, в лесу потерялся. 12 тел. Все женщины. Лес был мертв, и я слышал его дыхание. И кто объект вашей работы? Дети серийных убийц. Папа! Это правда? Это ты сделал? Такое возможно забыть? Они бы нам это не простили. Да! Я хочу помочь тебе. Я сам разберусь. Ты не осознаешь свою опасность. Опасность для кого? Я по-другому себе представляла работу психолога. Мам, я хочу на свидание к отцу съездить. Внутри тебя сидит зверь. Я не псих! Свидетель утверждает, что пацан с ножом напал на девочку и убил. Я объявляю, что день сурка закончился и мир больше не будет прежним. Вы что натворили? Я знал, что он это делает. Сам ты не мог объяснить все? Господи, он же меня прямо там мог завалить. Хотел остановить меня! Да!